Всем привет, мои дорогие! С вами я, Анталия Чародейкина, и вы на YouTube-канале. Кто еще не подписан, то часть нашей огромной семьи, то скорее подписывайся, потому что я тебя жду. Но сегодня уже второй неделя влогов. Я заметила в своем предыдущем влоге, что я забыла вставить вам музыку. Простите, пожалуйста, я совсем про это забыла. Я смонтировала это видео, его озвучила. И такая, когда уже выложила, спустя пару часиков я села за монтаж следующего видео и такая: я забыла вставить музыку. Это капец, такой капец. Но мы приступаем к следующему дню. И поехали. Сегодня вместе с вами мы поехали в парк, где стали делать не шашлыки, а сосиски из зефирки на костре с какими-то вроде 7 классами, если я так не ошибаюсь. Нас туда пригласили, и мы согласились. Ну, как согласились? Некоторые согласились, а некоторые нет. Вот так вот, да. Зажгли еле как огонь, вот так вот. Но потом все окей. Слава богу, еле как только разожгли. Сделали сосисочки, и потом стали жарить маршмеллоу. Отдыхали, веселились, играли с мячиком и все такое. Потом у нас стали беситься ребята и разожгли такой сильный огонь. Это просто что-то с чем-то. Сами сейчас посмотрите. Половины нашего отдыха я лежала и читала книжечку, загорала. Жара была просто невыносимая, это был такой капец. Слава богу, там было очень много деревьев, это было как леса, но это очень даже хорошо. Мне повезло, я легла под деревцем и отдыхала, загорала. Вообще с кайфом просто. Там просто все разбежались кто куда. Итак, а сейчас неожиданная новость. Просто вот вы вначале просто посмотрите этот фрагментик и скажите, что может произойти не так.
Оцените мою новую футболку. Он скатился во враг. Подожди, так ты, по-моему, не только футболку содрал, ты там еще... Вы просто видите, что он сделал со своей футболкой. Я просто в шоке. Это что-то просто. Наша реакция, это, я не знаю, это что-то с чем-то. Это просто что-то несравненное с несравнимым. Просто я не знаю, как это описать, сказать и всему такому подобному. Вот просто как-то описывать я вообще не знаю, честно вам скажу. Поэтому без комментариев, честно. Я буду сидеть и ко всем людям вот так Итак, ну на этом мы заканчиваем наш влог. Всем спасибо за просмотр и всем покусики!